Сегодня Троица. Все готово для копчения рыбы. Фу! Для изготовления шашлыков. Вот. Здесь у нас уже сделано замариновано мясо. Вот. Горит костер, дровишки топятся. Вот. Шампуры при наличии отсутствия имеются. Да. Тут тихонько поливается, так как гады отключили электроэнергию. Вот так вот. Давление маленькое, так что вот всего у нас тут. Это моя яблонька, красавица, от Сереги. Называется Торопышка. А вот эта башкирская красавица что-то у нас и не дышит даже. Видимо, погибла или подсушили. Это посмотрим, что будет. Непонятное что-то растет. Какие-то листочки очень-очень маленькие. Может, даже это и вишня будет. Вон груша. Дождик начинается. Вон какая раскидистая груша будет. Так что это мой сад. Все. Не к месту дождик, конечно. Тут все мои причиндалы лежат. А вишенка-то надо будет все побеги убирать. Давай, разгорайся. И вовсю цветет Виктория. Уже и ягодки есть. Все. Мать. Мать. Тоже красавица. Вот уже яблочко есть. Вот оно. Такое. Одно будет на все дерево. Бассейн. Ой, когда я его помою. Красиво. Ну, ландыши цветут уже. Надо их всех убирать. Эти ландыши. Ядовитые сильно. Тут я их почти вывел. Сашин прицеп. Вот моя черемша. Вкусная до безобразия. Ой, черемухи сколько будет. Жуть. Все в черемухе.
Наверное, ведро целое наберется. Сирень отцветает. Так что все. Да, видимо, порядка у ушки никогда не будет. Все лежит.